Привет, друзья! Сегодня поговорим о легком маленьком ремонтике. Это о смазке ручек дверных проемов. Будем убирать скрипы. Слышите? Особенно вот очень большие скрипы. И, как правило, это очень раздражает, бывает, некоторых. И сегодня мы их будем смазывать. Смазывать будем обычным со шприца подсолнечным маслом. Хватает на длительное время и быстро, хорошо убирает скрипы. Немножко помажем сейчас мы. И продемонстрируем небольшое движение. И скрип практически ушел. Сейчас она хорошо пропитается, ее немного поразминаем. Таким образом. И вот все, вы слышите, что звуков скрипения больше нет у нас. Ну и так каждую ручку смазываем. И будет все хорошо и долго держаться без скрипов. Эту мы еще не смазали, сейчас тоже смажем. Тоже звук пропадет. Также разработаем ее. И все. Слышите, вот он. Звуки скрипов ушли. Ну, на этом все. Всего хорошего. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки. Будем записывать новые видео. Всего хорошего. Всем пока.